Добрый день. Я надеюсь, что не будет больше интернет выбрасывать нас из прямого эфира, и Инстаграм не будет выбрасывать нас из прямого эфира, и мы сможем провести этот эфир, который называется «Мой ребенок кашляет». На сегодня это последний будет такой прямой эфир на эту тему, на такую важную тему, которая беспокоит всегда каждого родителя, потому что кашель — это фактически основная жалоба, которая приводит родителей в ступор, после которой родители обращаются к врачам и всегда боятся осложнений, безусловно, таких как воспаление легких, или же хотят узнать, в принципе, причину кашля ребенка. Пару слов хотела бы сказать, в принципе, о причинах кашля. Причины у нас бывают инфекционные. Конечно, инфекционная причина чаще всего является спутником кашля. И вот что это значит. Начинается вирусная инфекция, которая провоцирует кашель у ребенка, потому что кашель – это признак воспаления дыхательных путей. Воспаление может быть на уровне верхних дыхательных путей или же на уровне нижних дыхательных путей. Так вот, в обоих случаях, как при воспалении верхних дыхательных путей, так и нижних, будет появляться кашель. Кашель может идти из разных отделов дыхательных путей, как из носоглотки, из гортани, из бронхов, из легких непосредственно, даже легочная ткань может быть причиной кашля. Но, безусловно, чаще всего при вирусных инфекциях поражается носоглотка. И именно из-за носоглотки воспаленной, когда воспалено уже горлышко, есть отделяемое из носика, ребенок начинает кашлять достаточно часто. Такой кашель, причина которым является воспаленная носоглотка, чаще имеет затечный характер. Что значит затечный характер? Когда ребенок лежит ночью, то по задней стенке носоглотки затекает большое количество слизи. И при этом ребенок начинает кашлять. Этот кашель чаще в горизонтальном положении появляется. Почему? Потому что он с носоглотки, но вы даже можете не видеть этого отделяемого, который идет вперед, но при острой вирусной инфекции чаще всего вы это видите. А вот то, что по задней стенке стекает, вы будете слышать так называемый затечный кашель. Кроме того, есть детки, которые, в принципе, категория риска по затечному кашлю, и, безусловно, это те дети, которые, в принципе, со спровоцированной носоглоткой. Какие же это детки? Это детки, у которых воспалены аденоиды. Это детки, у которых хронический тонзиллит. Вы, наверное, все знаете, что у нас в носоглотке есть так называемое лимфоидное кольцо. Те миндалинки, которые увеличиваются при какой-то неблагоприятной ситуации. А есть часть детей, у которых она увеличена после какой-то инфекции, а также генетически или даже на фоне аллергического фона. И вот эти увеличенные миндалины, они сами по себе, к сожалению, становятся очагом инфекции прежде всего, но и каждый раз при каких-то малейших вопросах начинается кашель. Именно из-за воспаленной носоглотки. И вот вирусная инфекция, она тоже изначально, как правило, провоцирует кашель с носоглотки. Но каждая вирусная инфекция, она имеет свой этаж воспаления. Есть часть вирусных инфекций, которые склонны к поражению только носоглотки. Есть те, которые склонны к поражению гортани. Например, отек гортани и воспаление гортани. При каких заболеваниях это бывает? Ложный круп, в принципе, свойственен таким заболеваниям, как парагрипп. Такой вирусной инфекции, как парагрипп. При парагриппе очень часто дети моментально начинают осложняться крупом. Всем привет, кто присоединяется. Крупом, отеком гортани. И, конечно, это тоже очень неприятная ситуация.
При этом будет так называемый лающий кашель. Ребенок будет бесконечно кашлять сухим кашлем, и это будет лающий кашель. Такой кашель должен родителей насторожить в обязательном порядке. Это очень важно, потому что именно этот кашель может привести, к сожалению, к неотложным ситуациям. Когда гортань отекает, а из-за отека гортани может начаться ложный круп, отек очень сильный, когда ребенок не может вдыхать. И вот что бы я хотела сказать. Как определить именно кашель со стороны гортани? Прежде всего он лающий, и при этом в кашле появляется одышка. Умными фразами она называется инспираторная, но вы должны понимать, что ребенку тяжело вдохнуть. И вы будете слышать такой звук, как называемый петушинный. Ребенок будет делать такой вдох. И, безусловно, это очень опасная ситуация. Родители должны держать руку на пульсе. Это достаточно частая ситуация у деток 2-3 лет, иногда даже 4 лет. Но это то состояние, которое требует неотложной помощи ребенку. И часть инфекции, безусловно, действует на бронхи. Это достаточно большой спектр как вирусных инфекций, так и когда вирусная инфекция осложняется бактериальной инфекцией, мы получаем так называемые бронхиты. И при бронхитах мы уже начинаем бояться воспаления легких, пневмонии. Хотя воспаление легких, нужно понимать, что это осложнение как часто вирусной инфекции, но при этом, как правило, у ребенка есть свои очаги инфекции, такие как спровоцированная носоглотка с хроническими очагами, куда идет отсев. Отсев идет из носоглотки при вирусной инфекции в легкое. Ну, это, грубо говоря, бывают разные абсолютно ситуации, но при вирусных инфекциях, при таких как грипп, а сейчас у нас еще есть такая, к сожалению, вирусная инфекция, которой все боятся, это COVID-19, потому что у взрослых людей, у пожилых людей она часто осложняется вирусной пневмонией. Да, пневмонии бывают и истинно вирусными, но, к счастью, в принципе, все-таки COVID-19, грипп и респираторно-синцитиальная инфекция – это те, которые склонны к тому, что действительно мы боимся, что эти пациенты будут осложняться пневмонией. Кроме того, есть категория детей, к сожалению, которые из-за того, что у них есть свои хронические очаги инфекции, я повторюсь, такие как носоглотка гнойная, хроническая, мы тоже за них боимся, что они при какой-то непредвиденной вирусной инфекции, неблагоприятной ситуации могут осложняться воспалением легких, пневмонией. И вот основная задача родителей, да, это понять, когда же мы при кашле у ребенка бить тревогу, а когда знать, что ничего страшного, ребенок кашляет, это абсолютно нормально, все дети кашляют периодически, ребенок, который ходит в садик, он достаточно часто кашляет, он достаточно часто переносит острые респираторные инфекции. И, между прочим, тоже такой интересный факт, что очень часто, привет всем, кто присоединился еще раз, очень часто мы сталкиваемся со статистикой, к примеру, Америки. В Америке есть такие нормы, что ребенок, который ходит в детский сад и которому 3-4 года, абсолютной нормой является, что он болеет до 12 раз в год. Но нужно понимать, что это ребенок, в норме это тогда, когда ребенок болеет, но не осложняется. То есть он переносит ОРЗ, острые респираторные вирусные инфекции, но без осложнений. То есть нет воспаления легких, нет каких-то других затянувшихся тяжелых процессов, которые требуют антибактериальной терапии, а не дай бог антибактериальной терапии тяжелыми антибиотиками или же несколько раз в год, а то и много раз в год, тогда мы, конечно, к этой категории детей относимся по-другому. Но, в принципе, ребенок, который ходит в сад и кашляет с определенной периодичностью, это абсолютно нормально.
Как же быть и как нам определить тот факт, какой же кашель на самом деле? Мы сегодня с вами уже поговорили о затечном кашле. Это тот, который с носоглотки. Когда ребеночек лежит, очень часто по задней стенке затекает при вирусных инфекциях, или же при бактериальных, или же при осложненной носоглотке, когда есть аденоиды, и ребенок храпит часто носом. Естественно, вирусную инфекцию он тоже так переносит неблагоприятно. И есть у нас кашель, который есть из гортани. Это лающий кашель, сухой кашель. Этого кашля мы побаиваемся, потому что боимся отека гортани. И кроме того, у нас еще есть кашель, который, грубо говоря, бронхитный. Этот кашель нужно тоже понимать, потому что бронхит это, в принципе, тоже абсолютно нормальное явление, абсолютно нормальное для деток различного возраста. И что же нужно сказать в первую очередь? Бронхит, в принципе, это тоже один из вариантов течения вирусной инфекции. Ребенок кашляет, допустим, он потемпературил и на какие-то сутки начинает кашлять, или же температурит и начинает кашлять. И мы должны понимать, что в большинстве своем это абсолютная норма. Это важно, потому что, к сожалению, очень многие начинают бить тревогу, начинают лечить уже на этапе буквально первого дня кашля. И как же начинают лечить? Начинают лечить сиропами. Сиропами от кашля это огромная проблема и огромная ошибка. Потому что когда вы начинаете лечить сиропом от кашля, что вы делаете? Большинство сиропов от кашля это муколитики. Что делает муколитик? Он разжижает мокроту и увеличивает ее количество. То есть продукции мокроты оказывается огромное количество в принципе. И вот представьте, маленький ребенок, не дай бог он до 2 лет, он в принципе не может откашлять вот это количество мокроты. То есть вы ему искусственным путем, давая сиропы, гоните мокроту. А эту мокроту он не в состоянии откашлять, потому что ребенок маленький, потому что у него еще недоразвит ресеничатый эпителий, потому что у него, в принципе, кашлевой рефлекс еще плохо развит. И эта мокрота, которую вы нагнали, она там булькает себе, грубо говоря, в бронхах. И что же происходит? Вот была вирусная инфекция, ребенок закашлял вирусным бронхитом, а 85% бронхитов вирусной природы. Но вы ему начинаете лечить, давать сироп. И что же происходит? Увеличивается количество мокроты, и на эту мокроту наслаивается собственная бактериальная инфекция. Потому что вы все должны понимать, что мы не стерильные, и наши дети не стерильные. И в носоглотке у деток огромное количество микробов. И вот, давая сиропы, мы даем, грубо говоря, большое количество, спасибо за сердечки, кто-то, я так понимаю, уже неоднократно давал своим детям сиропы и ошибался таким образом, что собственный ребенок осложнялся из-за этого, из-за обилия сиропов. Это достаточно частое явление, поэтому детям, особенно до 2 лет, а в принципе до 5 лет, сиропы не рекомендованы. И по протоколам международным сиропы не даются детям. К сожалению, наши рынки, они просто фармрынок переполнен различными препаратами, которые продаются без рецептов. И я рада, что информация нужная. Я всегда ее даю с огромным удовольствием, потому что я знаю, что родителям это знать необходимо. Потому что, к сожалению, я сталкиваюсь, что и большому количеству детей врачи прописывают сиропы. Все хотят помочь, но не все знают международные рекомендации. И
определенные техники правильного лечения. Когда вы знаете техники правильного лечения, когда есть громадный опыт, и когда вы понимаете, что дети действительно без сиропов прекрасно выздоравливают, потому что происходит у родителя? Родитель думает, если я сейчас не начну лечить, то будет хуже. Но чем вы начинаете лечить? Вы же начинаете лечить сиропами, а вот этого происходит еще хуже ситуация с бронхами. Кроме того, какие еще бывают сиропы? Сиропы бывают на основе трав, и это тоже плохо. Почему? Потому что у нас очень огромное количество детей сейчас являются аллергиками, а детям-аллергикам, в принципе, сиропы на травах противопоказаны. Количество детей, которые приходят с длительными подкашливаниями, с затяжным кашлем, их огромное количество, просто громадное. А когда мы начинаем обследовать, то оказывается, что это далеко не каждый раз была вирусная инфекция или бактериальная, которая провоцировала этот кашель. А инфекция начинала кашель, а вот этот хвост кашлевой уже был причиной аллергизации ребенка, того, что он уже к чему-то у ребенка выработалась аллергия. И что же происходит? Вот длительно ребенок кашляет, и, допустим, врач вас первый раз видит, или же не первый раз, но он не имеет большого опыта лечения именно разных видов кашля, он начинает назначать сиропы с травами. Что происходит? Ребенку становится хуже, потому что ребенок аллергик, и его бронхи на сиропы на основе трав реагируют худшим образом. Почему? Потому что при бронхоспазме, а дети аллергики, они склонны к бронхоспазму, то есть их просвет бронха вместо такого, он уже вот такой даже в здоровом состоянии, а когда вирусная инфекция, он смыкается, когда аллергенный, он тоже смыкается и оттекает. Так вот, эти сиропы, они еще больше провоцируют спазм бронха и опять-таки продуцируют мокроту. Бронх спазмирован, мокрота копится в бронхах, в бронхолегочном дереве. И что происходит? Она просто не может выбраться оттуда. И что происходит? Ребенок осложняется. В лучшем случае у него бронхит уже бактериальный, а в худшем у него воспаление легких. Поэтому со всеми препаратами нужно подходить с умом и не думать никогда о том, что если, это же всего лишь сироп, что я сделаю хуже? Или, тут же написано, что это там какие-то гомеопатические капли, какие-то травяной сироп, или просто, в принципе, сироп, это же, само собой разумеющееся. Так вот, нет, как ни странно, именно такая ранняя терапия приносит много вреда. Что же можно сделать при кашле, чтобы ребенку стало легче? Как ни странно, это абсолютно банальные вещи. Вот прям абсолютно банальные. Это обильное питье, много-много пить, просто воды, чая, компота из сухофруктов. Вот такие элементарные вещи, которые вам 100% понадобятся. Почему? Потому что когда ребенок много пьет, у него мокрота разжижается сама собой. Но ее количество искусственным путем не увеличивается. Просто та мокрота, которая есть, она разряжается, она не такая вязкая становится, и она нормально откашливается детским кашлем, на который ребенок способен. И это очень хорошо. Очень важно держать температуру дома, чтобы не было выше 20 градусов, особенно когда ребенок заболел и когда он кашляет. Потому что когда высокая температура, вот эта мокрота, она слипается, грубо говоря, да, она становится более вязкой при высокой температуре дома. Когда 25, она уже более вязкая становится. И, естественно, опять-таки, это предпосылка к осложнениям. Когда вы держите 20, а еще прекрасно 17, ребенка приодели, но при этом он дышит прохладным воздухом, это вообще просто супер для дыхательных путей, просто супер. Кроме того,
При отеке гортани вообще очень здорово, при лающем кашле, вы помните, да, очень здорово дышать холодным воздухом. Когда зима, просто если вы чувствуете лающий кашель начала у ребенка, берите его в шубку, в шапочку одели и выходите с ним на балкон. Пусть он дышит, потому что это поможет вам физиологически легко снять отек с гортани. Вот такие элементарные. Что касается еды и болезни, да, мы все очень часто думаем, боже, он ничего не ест, а он заболел, ему нужно дать побольше еды. Так нет, вот как раз порцию еды вы должны на треть уменьшить, когда ребенок болеет. Это тоже очень важно. Почему? Потому что у ребенка все энергозатраты должны уходить на то, чтобы бороться с инфекцией, а не переваривать активно еду. Кроме того, вот такой интересный факт, почему это еще способствует, да, немножко на треть уменьшать количество еды ребенку при вирусных инфекциях. Ну, при бактериальных, при интоксикации ребенок уже сам тоже будет, естественно, уменьшать свое количество еды. Почему? Потому что поджелудочной железой выделяется такой фермент, как трипсин. И вот этот фермент, он расщепляет белки еды, белковую пищу. Кроме того, поджелудочной железой выделяются также ферменты, которые переваривают и жиры, и переваривают углеводы. Все это вырабатывается поджелудочной железой. Но самое интересное, что эти ферменты, добрый вечер, они также способствуют разряжению мокроты. То есть ферменты поджелудочной железы, они не только расщепляют пищу, но эти же ферменты, они участвуют в процессе расщепления мокроты. То есть это естественные муколитики, да, не те, которые вы пьете в сиропе, а этого делать вообще не нужно. А вот дать ребенку выработать собственные, которые будут помогать ему расщеплять не еду, а мокроту, в данный момент необходимо. В данный момент это в какой? Это в тот момент, когда ребенок болеет. Или же, а тем более, когда у ребенка, ну, такой же приличный бронхит, и вы уже переживаете. Когда ребенок уже кашляет 3, 4, 5 сутки, если у него еще, не дай бог, да, поднимается температура, конечно, мы все, и врач, и родители должны думать о том, а не произошло ли у ребенка осложнение. И как же быть тогда? Нужно правильно делать диагностику. Не забывайте, что вам на помощь всегда придет клинический анализ крови. Клинический анализ крови поможет вам и вашему врачу, которому вы все равно ходите и наблюдаетесь, пусть он слушает вашего ребеночка, обязательно клинический анализ крови сдать в этом случае, если ребенок в температуре, если он кашляет уже 3-4 сутки. По крови что вы определите? И врач вам поможет в этом. Вы определите, вирусная это инфекция или же это уже бактериальная инфекция. Какой уровень воспалительного ответа в принципе у организма. Вот это вам покажет банальный клинический анализ крови и очень поможет вашему врачу и вам. Для чего это нужно? Как только вы поймете, допустим, что у ребенка плохие показатели крови, кровь бактериальная, а что вам в этом подскажет? Большое соя, большие высокие лейкоциты и еще, допустим, сдвиг формулы влево, когда много лейкоцитов именно сегментоядерных. Вот это те признаки, которые говорят уже об осложнении. И, безусловно, осложнение – это уже признак задуматься, а возможно, даже уже признак того, что стоит сделать рентген. Вот если кровь плохая, то следующий этап – это, конечно, рентген, особенно если ребенок кашляет, так сказать, страшным кашлем, да, который вас пугает. Вот это такие элементарные шаги, которые должны знать родители по поводу кашляющего ребенка.
Вы можете в свою очередь задавать вопросы, конечно, я с удовольствием отвечу на них в этом прямом эфире, поэтому задавайте, обязательно буду отвечать. Вы, наверное, сталкивались, а я уверена, что большинство сталкивалось с тем, что достаточно часто сейчас есть такие диагнозы, как обструктивные бронхиты. Вот обструктивные бронхиты – это моя любимая патология, потому что у меня огромное количество детей наблюдаются именно с обструкциями. И при обструкциях всегда нужно знать, делать дальнейшую диагностику, углубляться, потому что одной обструкцией в жизни болеет фактически каждый ребенок. 95% детей хотя бы раз в жизни переносила бронхообструкцию. Однако 3 обструкции больше, особенно 3 обструкции за год, это уже нужно делать ребенку более глубокую диагностику, определяться в пользу аллергоза, искать, какой уровень иммуноглобулина Е. Это самый элементарный показатель аллергии, который совершенно недорого стоит. И вот если он больше 120-160, обязательно уже дальнейшее обследование, думать как вам, так и вашему врачу в пользу аллергии и проводить дальнейшее, более глубокое исследование, потому что таких детей очень много сейчас. Это, в принципе, всемирная проблема бронхообструкции на сегодня. Как говорят, бронхиальная астма – это расплата человечества за цивилизацию. И вот действительно так. Чем более развитая страна, тем больше бронхиальной астмы и, в принципе, аллергических заболеваний. Сегодня лидерами являются Америка, Австралия, в Израиле много достаточно бронхиальной астмы. В принципе, это такое заболевание, которое на сегодняшний день как генетически больше распространено, так и достаточно много триггерных механизмов. Триггер – это то, что подталкивает к клинической картине в нашей окружающей среде всего того, что может спровоцировать у ребенка начало бронхиальной астмы. Потому что бронхиальная астма – это прежде всего генетика, но клинические проявления, безусловно, зависят и от того образа жизни, который ведет ребенок, и, безусловно, от того, в какой полосе живет ребенок, потому что сейчас очень много различных трав, которые провоцируют, особенно у кого есть сезонные аллергии. Вот сейчас у нас какой месяц? Июнь, и первые аллергозы начались у нас сезонные. Это апрель-май, когда цвела береза и деревья. Сейчас у нас уже обостряются дети и взрослые, которые реагируют на травы. Чаще всего это луговые травы, тимофеевка. Но, кстати, уже начала цвести полынь. А дальше август-сентябрь будет цвести амброзия. И, безусловно, это то, что нужно наблюдать за ребенком. Ко мне приходят очень часто родители, говорят, вот мы каждый год болеем вирусными инфекциями, ну, к примеру, да, август-сентябрь, и болеем тяжело, и с длительной обструкцией по месяцу. И для врача, который грамотный, он тут же подумает, что вирусные инфекции – это хорошо. Они есть всегда, практически во все сезоны, ну, конечно, их больше в сезоны осенне-зимние. Но именно цветение может дать вот эти длительные хвосты обструкции, которые очень часто первое время думают родители, что это недолеченная инфекция, а на самом деле это уже признаки такого достаточно глубокого аллергоза. Вот тут есть у нас вопрос, я на него с удовольствием отвечу, а вы готовьте свои вопросы, потому что я на них буду отвечать. Добрый вечер, подскажите, пожалуйста, надо ли повторять криодеструкцию,
если ребенок на протяжении 2 лет осенью болеет ангиной. Значит, по поводу ангины. Ну, ангина – это тоже острый танзелит, это воспаление миндалин, да, который находится в горлышке. Когда вы открываете ротик ребенку, вот эти 2 валика с 2 сторон от зева – это миндалины, которые дают ангину. В идеале, конечно, болеть острыми ангинами. Ну, это часто бывает, хоть раз в жизни, каждый практически болел острой ангиной, стрептококковой, инфекционной. Но действительно есть категория детей, которая генетически склонна к увеличению миндалин. Эта категория детей генетически склонна к хроническому танзелиту. И вот как мама пишет, мы каждую осень болеем ангинами. Тут нужно понимать, что в принципе все зависит от того, насколько болеет, действительно ли это ангина там, с температурой 40, или же это просто танзелит, который уже хронический, и там температура будет 37,5, к примеру. Если это классические ангины с температурой 40, с гноем в миндалинах, с лакунами гнойными, то это уже, конечно, даже не в пользу криодеструкции, а в пользу того, что нужно, в принципе, подумать, возможно, и об удалении этих миндалин, если эта ситуация будет повторяться. Потому что, когда миндалины в таком состоянии, то очень часто никакой защитной функции они не несут, они сами по себе являются очагом инфекции. Но для того, чтобы понимать, действительно нужно удалять миндалины ребенку или нет, нужно сделать хотя бы антистрептолизины О посмотреть. Антистрептолизины О – это такой маркер стрептококковой инфекции в организме. И вот при хроническом танзелите, таком декомпенсированном, как правило, антистрептолизины О уже высокие. Но, конечно, не нужно сразу рваться, удалять миндалины или делать только криодеструкцию. Есть прекрасные методы борьбы с ангинами, которые являются консервативными, то есть просто медицинскими, терапевтическими. Как это происходит? По показаниям ребенку дается грамотный в обострении, да, грамотный курс антибактериальной терапии. И потом этот грамотный курс антибактериальной терапии сопровождается в дальнейшем бициллинопрофилактикой. И бициллинопрофилактика это вроде как и такой забытый метод уже, да, многие даже, кстати, современные врачи, я вот даже просто диву даюсь, удивляюсь, уже даже о нем не знают, представьте, хотя это всемирная методика, благодаря бициллинопрофилактике в мире перестал быть ревматизм, мир победил ревматизм, это когда после ангин у детей и у взрослых людей начинались кардиты, артриты и так далее. Ну, в общем, ревматизм, такое заболевание достаточно сложное, аутоиммунное, тяжелое. Так вот, бициллинопрофилактика помогает справиться с ангинами очень хорошо. Там колется один укольчик 1 раз в месяц, и сделать хотя бы 3 укола, то есть раз в месяц 1 укол. И это просто, поверьте мне, очень часто приводит вообще к тому, что люди забывают об этой проблеме. Если вам интересно, я даже поделюсь своим опытом. Я когда начинала работать в стационаре, мне было 20 лет, и, ну, представьте, огромное количество деток, которые проходят через меня. Я была один врач на приеме, когда дежурила, и я начала болеть ангинами, причем страшно. У меня было за полгода там 4 ангины, я постоянно пила антибиотики, это был какой-то ужас. И было такое ощущение, что они просто подлечиваются этим антибиотиком, а назад они даже в свою норму не возвращаются. И я тогда себе проколола бициллин, вот 3 месяца, и до сегодняшнего дня, при том, что я человек, который постоянно работает с детьми с инфекциями, я ни разу не болела ангиной. Поэтому есть вот такие методы, которые даже лучше работают, чем крио. Удаление тоже другая история, иногда все равно приходится удалять миндалины, но это уже последний шаг. Для начала нужно за них побороться. Вот.
Касательно бронхообструкций. Если у вас есть информация интересная про миндалины, боретесь вы за них или нет, пишите. И про бронхообструкции хотела бы еще сказать. Вот спрашивают у меня, будет ли сохранен эфир, гуляем с детьми, не дают слушать. 100% эфир будет сохранен на страничке Мамадо. Я постараюсь у себя сохранить эфир, но иногда технически не получается, но я надеюсь, что получится. Потому что мне достаточно приходится повторять эфир, а так я буду говорить, что вот, обратитесь, у меня на странице есть эфир, который достоин внимания 100%, потому что такую информацию о кашле должен знать каждый родитель. Вот еще бы хотела вернуться к вопросу бронхообструкции. Вот поверьте, когда у вас начинаются частые бронхообструкции, что такое в принципе бронхообструкция? Это не просто кашель, это кашель со свистом, это кашель, когда не просто идет мокрота, или не идет, потому что он сухой, потому что кашель бывает сухой и влажный, но это кашель со свистящим дыханием. Родители иногда не видят это дыхание, но когда у них появляется опыт ведения деток, то они начинают уже ориентироваться, что это началась бронхообструкция, потому что ребенка часто при бронхообструкции появляется одышка, начинают участвовать вспомогательные мышцы в акте дыхания. Какие это мышцы? Прежде всего это мышцы шеи, это межреберные промежутки начинают втягиваться, грудная клетка начинает, она расширена, и вы видите, что все мышцы дополнительные, которые обычно не участвуют в акте дыхания, начинают участвовать. Ребенку тяжело дышать, и ребенок, безусловно, длительно кашляет, часто свистит. Спасибо большое за обширный ответ. Действительно, гнойные ангины с температурой до 40. Вот, очень вам советую, еще раз вернусь, советую подумать о бациллинопрофилактике. По поводу бронхообструкции еще раз. Почему дети начинают болеть бронхообструкциями? Потому что, как правило, они уже реагируют не только на вирусы и на инфекцию бронхоспазм, отек спазм бронха, но и произошла какая-то сенсибилизация, аллергизация к аллергену. Аллергены бывают круглогодичные и сезонные. Круглогодичные аллергены – это клещ домашней пыли, понимаете, такой аллерген, от которого не избавишься. Плесень, альтернария, очень часто на стенах, какие-то влажные помещения. Очень часто она бывает в стиральной машине, в почве с землей, в частных домах. В общем, там много где. И есть категория детей, которые просто регулярно начинают реагировать на плесень. Хотя это достаточно незаметно. Это мы потом, я уже, например, когда ко мне приходят, я точно начинаю говорить, что, пожалуйста, обратите внимание на какие у вас условия, что там у вас дома, в доме, в квартире, под обоями. Потому что вот эта чернота на стенах, на откосах достаточно часто является причиной кашля и причиной бронхоспазмов. Ребенок к плесени сенсибилизируется, аллергизируется очень быстро. И вот эти длительные затяжные бронхообструкции, бронхоспазмы, кашля очень часто именно плесень является причиной. Кроме того, к круглогодичным аллергенам относятся животные. Это коты и собаки. И вот достаточно часто тоже мне приходят и говорят, ну этот же котик, он же с нами жил с рождения, а ребенок бронхоспазмы начал давать только в 2-3 года. Так вот, естественно, это норма, когда ребенок, в принципе, к дыхательной аллергии, у него начинает появляться дыхательная аллергия только в 2-3 года.
До этого у него может быть пищевая аллергия, а дыхательная аллергия, любая, у детей начинается только в 2-3 года или же позже. И поэтому вполне возможно, что вы жили с этим котиком, и все было более или менее в порядке, но в 2-3 года стало не в порядке, и ребенок уже начинает «добрый вечер» реагировать на этот аллерген. И, безусловно, это очень неприятно. Кстати, коты и собаки, особенно коты, это очень жесткие, очень сильные аллергены. И что самое интересное, можно не жить с животным, можно не ходить в гости к людям, у которых есть коты. Но ребенок, который жесткий аллергик по котам, он будет даже реагировать, вдумайтесь, на тех детей, у кого дома есть коты. Поэтому мы даже справки пишем этой категории детей. Я постараюсь сохранить эфир. Кроме того, эфир будет сохранен на страничке Мамадо. ТВ-страничка Мамадо. Но я постараюсь на своей странице сохранить. Надеюсь, что Инстаграм даст эту возможность. Коты очень жесткие аллергены, и поэтому, когда мама реагирует, эфир будет сохранен на канале Мамадо ТВ. Это хорошо. Когда мама реагирует, ребенок реагирует на котов, то он реагирует даже на детей, которые с ним сидят в школе за одной партой или в садике находятся, а у этих деток дома есть коты. То есть представьте, насколько сильная аллергизация. Чтобы вы понимали, вот у меня была девочка, которая вообще не могла понять, почему она обострилась. Лето, вдруг она обострилась, дает бронхоспазм, который плохо купируется, лето, вирусных инфекций нет, ну, грубо говоря, да. И тут оказалось, что девочка ночевала с няней, у няни дома коты, и она с ней вместе спала, и, ну, в результате у ребенка вот бронхоспазм начался, потому что лето она проводила за городом, и какой-то период времени была с няней, у которой дома есть коты, и вот такой близкий контакт привел к обострению. Вот такая интересная ситуация по кошкам и собакам, поэтому очень аккуратно с животными. Это сильные дыхательные аллергены. Как правило, ребенок, который реагирует на кота, мне часто говорят, ну он же на кота реагирует, а на другие аллергены домашних животных, может быть, нам можно кого-то другого завести. Вот мой вам совет: никогда этого не делайте. Если у вас ребенок уже реагирует на кота, и это мы подтверждаем молекулярным аллерготестированием, а молекулярное аллерготестирование нужно делать обязательно, вот, для того, чтобы определить, к чему именно аллергия, то других животных заводить не нужно, потому что животные, в принципе, там очень сильно перекрестные реакции, и если ребенок реагирует на кота, поверьте, он и на собаку тоже, как правило, реагирует, и на мышек различных, в общем-то, фактически на всех животных, на лошадей и так далее. Ну, пусть там не так ярко, да, если ваш ребенок, допустим, один раз попробовать проехаться на лошади можно, но какие-то там занятия конным спортом — это уже другой разговор для такой категории детей. Если у вас есть вопросы, обязательно пишите их, я с удовольствием буду отвечать. Вопросы я люблю, различные, интересные. Что еще могу сказать о кашле? Родители, у которых уже встречались, уже были бронхообструкции, которые с этим неоднократно сталкивались, или даже которые хотя бы один раз столкнулись, понимают, что в доме у ребенка, у которого есть бронхообструкция, или у которого были ложный круп, обязательно должен быть небулайзер. Обязательно. Но вот про небулайзер я бы тоже хотела сказать. У нас, к сожалению, знаете, вот что занадто, то не здраво.
вот появились небулайзеры, и начинаются такие назначения через этот небулайзер, что просто, ну, честно, вот иногда с трудом сдерживаешь вообще свои внутренние какие-то моменты, чтобы, ну, не рассказать все, что ты думаешь о предыдущих назначениях ребенку. Боржоми категорически нет. Нельзя, сейчас я отвечу на ваш вопрос, я его вижу, нельзя боржоми ингалироваться, потому что это не стерильный раствор, и кроме того, это раствор, который, ну, возможен для гнойного бронхита хроником. То есть это тот, который будет оттягивать гнойную мокроту. Но гнойная мокрота, она, ну, это для детей с муковисцидозом, и в принципе они тоже там своими растворами дышат. То есть боржоми это нельзя. Вот договорились, да, что мы не ингалируемся боржоми. Мы не ингалируемся водой, не ингалируемся, не дай бог, теплыми ингаляциями. Теплые ингаляции однозначно нет, горячие, да, как раньше там были горячим паром. Категорически нет, этого делать нельзя. Мы не ингалируемся декасанами, лордегиал и так далее. Это все делать категорически нельзя, вот эти ингаляции. Однако дети с бронхообструкциями, вижу ваши вопросы, сейчас начну на них отвечать, просто хочу фразу свою закончить. Дети с обструкциями, у них должна быть своя домашняя аптечка, где у них должны быть препараты, это, которые расширяют бронхи, бронхолитики, или венталин, сальбутамол, или биродуал, или же и топические гормоны, которые действуют только на бронхи, никуда больше, пульмикорд, фликсатид. Пульмикорд, фликсатид. Это то, что доказательно, то, что нужно ребенку с частыми бронхообструкциями или же ребенку с отеками гортани, который к этому склонен, ему показан пульмикорд в ингаляциях. Детям, которые склонны у которых есть уже диагноз бронхиальной астмы, или которые нет диагноза, но просто частые бронхообструкции, должны быть венталин, биродуал и фликсатид, пульмикорд. Небуфлюзон или фликсатид и пульмикорд. Я говорю названиями, которые аптечные, ну, чтобы так было понятнее родителям. На крайняк должна быть неотложная помощь, должен быть ректадель, свеча, потому что иногда такой спазм, с которым родители не могут справиться, чтобы пока вы там эту скорую помощь дождетесь, все-таки дыхание, когда перекрывается, это очень жестко и тяжело, чтобы не доводить ребенка до реанимации, потому что, всякое может быть, просто пусть у вас лежит и никогда вам не пригодится свеча с ректадель, там, свечка в попу. Сейчас хочу ответить на ваши вопросы. Аллергия на котов. А живем с йоркширским терьером. Значит, на собаку у него тоже аллергия. Я вам скажу так, что, во-первых, нужно понять, вам 100% нужно молекулярное аллерготестирование, это 100%. То есть вам нужно сдать Алекс на 295 аллергенов или хотя бы сделать на 14 аллергенов, там астма, ринит, панель, но должно быть хорошее молекулярное аллерготестирование. Если у вас будет там только на кота и все, можно еще будет все-таки рассмотреть этого Йорика, хотя, поверьте, как правило, перекрестная аллергия есть. Касательно йоркширских терьеров, вот тоже опять-таки обманный такой путь был всегда, что всю жизнь говорили о том, что йоркширский терьер это гипоаллергенная собака, заводите, у него волос человека и все такое. Но по сути ничего подобного, потому что ребенок реагирует на белки собачьи, и на животных, то есть на выделение из носика, на мочу, то есть на любые отделяемые животного, а не на шерсть. Поэтому гипоаллергенных животных в принципе не бывает, это мифы. У меня были неоднократно такие ситуации, когда
йоркширский терьер жил, ребенок бесконечно давал бронхообструкции, родители не могли понять, на что же и почему, потому что ребенок, когда живет с животным, конечно, он не будет, ну, там, как бы грубо на него показывать это, потому что он к нему пытается адаптироваться. И вот потом убрали йоркширского терьера, и ребенку стало, ну, критически лучше. Полгода все было вот прям хорошо. Потом эта же собачка, их же пришла к ним в гости, они друзьям отдали. И у ребенка начался дикий бронхоспазм в этот же вечер, просто чтобы вы понимали. Котов дома нет. Угу. Если реакция на собаку, у двоюродной сестры есть собачка, общаются часто, как быть? Ну, чтобы хотя бы общались вне дома, где живет собака, чтобы общались, ну, на улице. Просто, понимаете, жилище, где собака живет, там этот аллерген везде. Как бы, ну, с ребенком все равно можно общаться, собака все-таки не так переносится на одежде, как ребенком, как коты. Вот, поэтому я думаю, что с ребенком все будет нормально. Общайтесь в парках, общайтесь в кафе, но все-таки не общайтесь именно в доме, где живет эта собачка. По боржоми и лорде часто назначают педиатры, это реально проблема. Да, я с вами абсолютно согласна, это абсолютно, ну, не то, что даже не доказательные, ну, абсолютно приносящие вред назначения, которые делать нельзя. Теоретически до какого возраста может возникать бронхоспазм? Ну, к сожалению, он может возникать пожизненно. Бронхоспазмы, и у взрослых астма достаточно тяжелая, но при грамотном ведении деток с бронхиальной астмой, при грамотном назначении базисной терапии, при своевременной коррекции этой базисной терапии, поверьте, у нас нет детей, которые не стабилизируются и которых родители вообще не забывают об этом. Все дети стабилизируются. У меня не было никогда ни одного ребенка, который бы не стабилизировался. Кто-то еще когда-то там дают периодически бронхоспазмы, но, как правило, все стабилизируются. Сначала медикаментозно, потом мы добавляем асид, аллергоспецифическую иммунотерапию, когда ребенку назначается аллерген под язычок, и ребенок становится устойчивый к этому аллергену. Устойчивый становится к аллергену. Это очень важно. К базисной терапии нужно добавлять асид, потому что базисная терапия, все стало вдруг хорошо, а потом еще вы назначаете ребенку аллерген, он длительно принимает еще аллерген, вырабатывает устойчивость к этому аллергену, и потом мы уже отменяем базисную терапию медикаментозную, он держится, ребенок, и все становится просто замечательно и хорошо. Можно ли перерасти астму? Знаете, вот я всегда говорю, что ну вот слово перерасти это вообще не об астме, потому что астма это генетика прежде всего. Генетику вы не перерастете никак, но вы можете, ребенок может войти в длительную ремиссию, когда вы забудете на длительное время, или может быть там, дай бог, навсегда об этом заболевании. Но что для этого нужно? Для этого нужно грамотный подход, грамотная базисная терапия, я повторюсь. Почему нужна базисная терапия? Потому что, к сожалению, бронхи, они привыкают давать отек, спазм, и находятся в хроническом воспалении. Поэтому астму нельзя лечить от случая к случаю, от обострения к обострению. Это грубейшая ошибка. Только будет хуже, вы только будете все на больших и больших дозировках идти. Астму нужно лечить, обострение само собой нужно лечить в периоде, когда вроде как вам кажется, что все отлично и все хорошо. Вот тогда нужно ребенку давать небольшую терапию, которая приведет к стабилизации ребенка, приведет к тому, что все станет критически лучше. И вообще вы постепенно, вы потом снизите дозировки, вообще уйдете от медикаментозной терапии, добавите асид, ребенок устойчивость выработает к аллергенам. И поверьте, забывают об этом даже дети, которые были тяжелейшие, которые с реанимации не вылазили, но при грамотном подходе. Да.
Надеюсь, что я очень так обширно ответила на ваши вопросы. Если у вас еще есть ко мне вопросы, я с удовольствием отвечу. Итак, давайте еще раз кратко по бронхоспазму. Если у ребенка частые бронхоспазмы, аллерготестирование обязательно. Обязательно только молекулярное аллерготестирование. Определить, на какие аллергены ребенок уже дает аллергоз, дает бронхоспазм. Это очень важно. Ну, кроме того, что вы их уберете по возможности, да, не будете с ними коммуницировать, но вы будете знать, на что и в какие сезоны. Ребенку нужно давать не только лечить обострение, но и базисную терапию длительную дать. Минимальные дозировочки врач вам должен подобрать. И назначить ребенку АСИД, аллергоспецифическую иммунотерапию. Это когда аллергию лечат аллергеном. Если мы нашли, что у ребенка аллергия к клещу домашней пыли, мы назначаем, грубо говоря, этого клеща домашней пыли длительно, но ребенок к нему вырабатывает устойчивость. И, конечно, это золотой стандарт лечения, и это приводит к успеху, действительно к успеху. Вот такой на сегодняшний день доказательный путь лечения ребенка с бронхиальной астмой. Хочу пару слов еще сказать о противовирусных препаратах, раз уж здесь мы собрались, потому что любой кашель, который вирусная инфекция начинается: о, пожалуйста, нам назначили грапринозины, нам назначили еще что-то противовирусное. Весь мир не назначает противовирусную терапию, не назначают ни там различные интерфероны в попу, в свечах, не назначают различные индукторы интерферона, все это не назначается. Вот сейчас, когда мир столкнулся с COVID-19, да, начал постепенно искать противовирусную терапию, однако пока это опять-таки пути поиска, но нет. А обычные вирусные инфекции, слава богу, вирусных инфекций обычных, ну там в 100 раз больше, они не лечатся, доказательно не требуют противовирусного лечения. Вы ничего хорошего не добьетесь противовирусными препаратами. Вы будете стимулировать то, что никто не знает, что стимулируется. Вы даете какие-то стимуляторы ребенку, вы вмешиваетесь в его иммунную систему. Это очень нехорошо и очень плохо. И вот очень часто к этому прибегают дети с обструкциями. Почему? Потому что мамы не знают, что делать. Им кажется всем, что у ребенка проблемы с иммунитетом, потому что он как бы чаще болеет, чем другие дети, чаще кашляет, чем другие дети. Но это ложно, это ложь. Полная ложь, это абсолютно не так. С иммунитетом у детей с астмой все в порядке, поверьте мне на 100%, все хорошо. Просто есть вопросы с бронхами и то, что они вошли в хронический отек и хроническое воспаление. Их нужно оттуда вынуть, вернуть в здоровое состояние, и уйдут вот эти вот бесконечные заболевания. Ну а что касается обычных банальных ОРВИ и ОРЗ, это обильное питье, проветривание, нормальный климат дома, прогулки, когда нет температуры. Как только нет температуры, гуляйте с детьми, которые болеют, которые кашляют, это очень хорошо. До минус 10 спокойно. И вот это вот действительно панацея. У нас осталась всего лишь 1 минутка. Я очень рада, что мы с вами поговорили достаточно так глубоко, как мне кажется, полезно. Если было полезно, поставьте ваши сердечки, я буду вам благодарна, я буду чувствовать, что не зря я в этот воскресный день с вами, и что это действительно будет воспринято еще большим количеством людей, потому что еще будут просмотры этого эфира, и я этому очень рада. Спасибо за сердечки. Вам хорошего лета. Я желаю, чтобы никто не болел, чтобы вы все мне звонили только по поводу какой-то небольшой корректировки терапии, и не более того. Чтобы лето прошло прекрасно,
чтобы все было замечательно, чтобы карантин нас покинул, чтобы было намного меньше тяжелых больных с COVID-19. Пусть все будет замечательно. Я была рада выйти с вами в прямой эфир. Хорошего вечера, хорошего завершения этого дня. Спасибо, а мы с вами обязательно еще будем встречаться, но на тему кашля уже будем встречаться осенью. Всем хорошего лета, еще раз повторюсь. Пока-пока.